Всем привет, ребята! Сегодня я, нашел поезд серии Москва 2020. Вот он. Можно тут видеть по фарам и по вот этим сдвижным дверям. Вот так, здесь ленточка стоит, вот красная, белая. Ближе подойти не могу. Вот так он выглядит. Сейчас он стоит в депо ТЧ-10 Свиблова. Вот это я понимаю, неожиданный сюрприз какой.